Значит, сухой кашель начался. Начался, шел сухой кашель. Потом думаю, как это, подождите, а кашель в горле, а говорят кишечный, что это за грипп такой московский? Потом у меня вена вздулась. Я со своим вздутием, значит, побежала к флебологу. Бегу, натерла ногу. Прибегаю, врач говорит, не дотерла, а двойной перелом. Ну, я и расплакалась, лицо все опухло, чувствую, конъюнктивит начинается. Нужно анализы сдавать. Я и пошла, а там гастрит, пневмония, стоматит. А это я только баночки с анализами на стол поставила.